Blizzard перенесла релиз онлайн-игры World of Warcraft Shadowlands. Конкретная дата выпуска пока не называется, однако дополнение точно будет выпущено до завершения текущего года. Отмечается, что 13 октября для серверов подготовят припатч, добавляющий переработанную систему уровней, дополнительные опции кастомизации персонажей. По словам исполнительного продюсера игры Джона Хайта, разработчики обратили особое внимание на отзывы пользователей, принимавших участие для теста аддона. В итоге ряд аспектов игры проходит доработку. Blizzard сообщила, что в припатче станет доступна цепочка заданий, помогающая подготовить пользователей к отправке в темные земли. Уровень персонажей при этом снизит.